Мы пили абсент из электрической люстры, Сердца засургученные навзничь от купорев. Потолок прошатался над ресторанной грустью, И все завертелось судорожным кубарем. Посылали с воздухом взорную записку, Где любовь картавила, говоря по-французски. И робкую тишину в угол затисков стали узкие брызги музыки. Вадим Шершневич, очень яркий поэт Серебряного века, соратник Есенина, человек, влюбленный в поэзию такой э, античной страстью, живущий только поэзией, больше ничем не интересовавшийся литературой, выходил на сцену и говорил «Я гениальный поэт Шершневич». Зал начинал недовольно там свистеть, хихикать. Он прерывал всех и очень зычным голосом, которым он мог перекричать Маяковского, начинал читать стихи. Таких ораторов, как он, вспоминали, вообще не было в Москве. Он был имаженистом. Он, Есенин, Ири... Рюрик Ивнев, Кусиков и мажинисты, как и футуристы, во-первых, они очень соперничали друг с другом по по части скандала, по части э, ссор всяких, и они всех пред, все предыдущие поколения показательно сбрасывали с парохода современности. Говорили, до нас не было никого. Когда Шершеневичу Шершеневича спрашивали, как вы думаете, чьи это стихи? И читали ему там Пушкинское, я помню чудное мгновение. Знаете, чьи это стихи? Он говорил Кусикова своего, значит, друга и мажиниста. Кстати, вот эта шутка хорошо переиначена в замечательном в фильме «Утоли мои печали», где старушки интеллигентно читают стихи, э, очень странные, и она говорит, чьи это стихи? Это стихи Кусикова. И герой Колтакова говорит, Кусиков, Кусиков, видел много трусиков. А Шершеневич и его банда маженистов победили футуристов дважды. Первый раз, когда они разрисовали Страстной собор стихами Есенина, там Богородица Ателись и прочим богохульством, то есть сделать что-то скандальное футуристы уже не додумались. И второй раз, когда футуристы ушли в разные группировки, так или иначе сопутствующие советской партии, Лев, не дай бог, Раб, Имаженисты остались верны себе, никто из них не стал сотрудничать с властью. И для тех имаженистов, которые дожили до старости, даже в старости фраза «честная имаженистская» была ну, такой совершенной клятвой. Это люди остались значит, с поэзией навсегда. А вот этот оратор Шершиневич, который в спорах побеждал всех, имел одно слабое место. Это слабое место называлось «Штаны Маяковского». Дело в том, что у Маяковского есть стихотворение «Я сошью себе черные штаны из бархата голоса моего». И через некоторое время Шишеневич опубликовал стихотворение свое, где была строчка «Я сошью себе полосатые штаны из бархата голоса моего». И все сказали «Да какой дикий плагиат!» Но это был не плагиат, это было совпадение, утверждал Шершеневич. И я верю, что это было совпадение. Во-первых, потому что красть у Маяковского такую известную строчку бессмысленно. Действительно, мне кажется, Шешеневич о ней не знал. Во-вторых, такие совпадения случаются, к сожалению. И в-третьих, ну, Шишиневич действительно очень талантливый поэт, чтобы опуститься до такой ссоры. Но после этого, каждый раз, когда были диспуты между иммажинистами и футуристами, и когда Шершеневич просто своим голосом давил всех, приводил аргументы такие убедительные, что вот, значит, иммажинисты лучше, Маяковский из зала просто так тихо говорил, верните штаны. И Шишневич начинал запинаться, бубнить, и все на этом заканчивалось. Однажды Мажинисты гуляли по улице, был какой-то прекрасный такой вечер, не знаю, может быть, майский, цвели деревья, там первые звезды появлялись на небе, ветерок, ну чудесно, все гуляли, смотрели по сторонам, и один Шишиневич читал книгу, Уолта Уитмана. И Есенин ему говорит, ну чего вы в книжку уставились? Вы же поэт, посмотрите вокруг, как это все вдохновляет, как замечательно. Шишневич говорит, вы знаете, меня не вдохновляет природа, меня вдохновляют книги, меня вдохновляют, мне чужое стихотворение одно даст больше, чем, чем все это небо, все это неинтересно. На что Есенин так на него смотрел, смотрел, говорит, признайтесь, Вадим, вы украли штаны у Маяковского. Вадиму Шишеневичу удавалось очень долгое время с помощью любви к поэзии убегать от некрасивого времени, но некрасивое время настигло его, и в 40 году в эвакуации Вадим Габриэльевич Шершеневич умер от туберкулеза в страшном городе Барноу. Я больше не могу тащить из душонки моей, как из кармана фокусника вопли по тоскухе. Меня улица изживала каменными зубами с пломбами огней, И дома изморщились, как груди старухи. Со взмыленной пасти вздыбившейся ночи Текут слюнями кровавые брызги реклам, А небо, как пресс-папье, что было мочи, Прижалось к походкам проскользнувших дам.